Всем привет! Я записываю это видео из-за того, что я нашел очень крутую карту в Gimi3D. Я ее уже за кадром прошел, и она мне очень понравилась. Начало какое-то странное, но дальше вы поймете. Здесь показывается то, что несовместимый этот кубик с 3 шипами. Здесь мы куда-то плывем. И мы куда-то приплыли. Здесь мы увидим всякие картины. Или это город. Я и сам не понял. Здесь мы смотрим всякие рисунки. Здесь нас похищает инопланетная тарелка. Ну или же НЛО. То мы смотрим телевизор, всякие новости. И у нас выскакивает ошибка. И здесь мы как будто что-то готовим, потом что-то делаем химическое. Потом мы улетаем куда-то в космос. Это, кстати, счет всех устройств. Едим, слушаем музыку. Едем куда-то на машине. И это все в Gimi3D. Это не монтаж. Сами вы можете зайти и проверить. И, кстати, здесь можно получить бесплатную серебряную монетку. Я вам это покажу. Вот. Видите? Я получил бесплатную серебряную монетку, когда даже ничего не трогал. Всем пока.